Всем доброй ночи. Дорогие друзья, кто из вас не подвергался зависти людей никчемных, людей, которые готовы враждовать с каждым и любым, кто выше них, кто лучше них, кто разумнее и работоспособнее их, кто талантливее их. В этом мире человеку, желающему подняться и оставить после себя имя, приходится нелегко. Легче простого ничего не делать. Тогда никто не будет тебе завидовать, тогда никому ты не интересен. И, собственно, ты никто, и поэтому звать тебя никак, и никто тебе зла не желает. Потому что зло желают обычно людям, которые выделяются из толпы. Таким людям приходится бороться за многое. Людям порой не важно и не интересно знать, каким трудом ты добиваешься имущества, каким трудом тебе дается то, чем ты владеешь. Люди видят результат. Закулисную жизнь они не видят, им это не интересно, они знать не хотят. И они готовы тебя ненавидеть и завидовать только потому, что ты живешь чем-то лучше них, только потому, что ты умнее, пробивнее, как им кажется, удачливее, чем они. Как быть в этих случаях? Если вы чувствуете угрозу от людей, и вы боитесь, что против вас начнут строить всякие козни, если вы боитесь физического воздействия, если вы боитесь внедрения в ваш дом, если вы боитесь, что на работе вас могут подставить и так далее, вы можете поставить себе сохран от врагов. Это в какой-то мере и возврат зла обратно, и сохран на случай повторения. Дорогие друзья, на самом деле сильные работы вообще делают практики. То, что я вам даю, это помогает людям, у которых не такие серьезные проблемы, либо людям, у которых уже эта проблема скинута, очищена, либо для того, чтобы на некоторое время приостановить зло, пока человек найдет возможность обратиться за помощью. Поэтому, если вы считаете, что сейчас пока еще не так страшно, и можно уже сейчас на полпути остановить эту вражду, чтобы это не усугубилось, то вы можете поставить себе сохран. Этот сохран нужно повторять. Хотя бы 3-6 раз в месяц вы должны повторять. Потому что если вы не повторите, он потеряет свою силу, ослабнет. Понимаете, как убережет это ваш дом и вас. Ну, например, у вас там какие-то проблемы с законом начались. У вас есть угроза увольнения, у вас есть скандалы на работе. Вы боитесь. Вам завидуют, вас ненавидят, под вас копают. Сделайте сразу этот сохран. Но раз в неделю повторяйте, усиливайте постоянно. Если не повторите, со временем он потеряет силу. Если вы считаете, что нужды нет повторять, то прекрасно, он в этот момент вас убережет. Но потом, если вы не повторите, снова волна ненависти нахлынет, если вы, скажем так, как мишень для них, да, если вы на виду, то эта волна ненависти по новой начнется. Поэтому выбирайте сами. Либо постоянно будете обновлять, либо оставите на самотек. Но изначально, как только у вас что-то в жизни случилось, вот этот сохран вам просто как спасительный круг. Он вам поможет.
Ну, например, забрали вашего мужа в участок, в чем-то обвиняют, в чем он не виноват. Покупаете мак кондитерский, серый мак. Сыпете на какую-нибудь емкость, читайте это 6 раз и посыпьте возле вашего порога. То есть со стороны входа. Не внутри двери, а наоборот. То есть при входе. Под коврик можете посыпать, чтобы никто не видел, вот одной линией. Эта опасность тут же пройдет. Случилась какая-то беда, хотят вашего ребенка отчислить. Возьмите, купите мак. Почитайте 6 раз. Посыпьте за порог. Эта опасность пройдет. Но если у вас серьезные враги, вам нужно обращаться либо к знающему человеку, либо это постоянно обновлять. Я надеюсь, что вы меня поняли. Основано это на древних традициях, поэтому работает и очень сильно. Маг очень часто используют в магии как защита, как сохран, начитывает на маг, для денег. Маг имеет определенную особенность, потому что маг считался цветком магов, колдунов. Им изготавливались определенные снадобья, которые облегчали боль человека, да? Опиат, маг. Дело в том, что опиат изначально природой был дан как обезболивающее средство. Просто человек все опошляет, все загрязняет, к сожалению. Но природа дает нам не для того, чтобы люди, скажем, притупили свой разум, а для того, чтобы они нашли спасение от боли. В то время часто такое случалось, были войны, наносились смертельные раны, и для того, чтобы их зашить, нужно было чем-то обезболить. Вот снадобье от мака, то есть из мака, помогало человеку. И мак считался волшебным цветком. Считалось, что мак – это влюбленные, которые, не достигнув своей любви, умерли. Но они настолько любили друг друга, что их душа приходила к одному известному колдуну в Персии и просила, чтобы он их как-нибудь вернул в жизнь, чтобы они друг друга достигли. И тогда, подумав, как быть, он на их могиле попросил духов, чтобы те разрешили им вернуться в этот мир хотя бы цветком. И вот выросли 2 цветка. Красные, красивые, как их молодость, но с черным сердцем. Потому что их убили из-за их любви. Вот с тех пор считается, что мак – это цветок магический, и он способен доносить до духов вашу просьбу, ваше желание, смотря на что вы заговорите зерна мака. Теперь понимаете, почему мак используется часто? Ну, чтобы вы поняли. Потому что во всем есть логика. Просто не все знают корни этого всего, понимаете? В отличие от меня. Пока я не изучу досконально что-либо, я никогда никому не подарю никакой ритуал или заговор. Запомните это. Проверенная вещь, очень сильная, работает. Пользуйтесь на здоровье. Начнем. На камне Алатырь сидели 3 ворона. Сядут они на порог, начнут камни клевать. Да завистника моего супостата проклинать. Да поносить, да зло ему обратно возвращать. И закаркают ему вслед. Бери свое зло себе обратно, подавись, да сгинь. Тебе вороны на воротах погоста будут ждать да звать. Маг, ты не расти, а у порога дом мой стереги. Слово мое каменное, дело железное, замок булатный, а ключ в океане море. Кто алатырь камень загрызет, тот и слово мое перебьет. Да будет так, заклято. Аминь. Пробуйте, дамы и господа. Удачи вам.